Всем привет! Сегодня мы будем играть в метель. Я отключила звук, потому что очень громко. И меня тем более не слышно. Так, играем в первую главу, потому что я только начала играть. Так, первая глава. Алан, перехитрите маньяка и сбегите из дома. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось бы в такую погоду находиться на улице. Дорога шла не большой есть. Виднелись тусклые огни домов. Видели... Мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то смотрит в лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Блин, потерял. Бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. Извините. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Так, ну все, закончилось. Так. Доставите рекламу. Гав-гав-гав. Так, открыли отмычкой. Нужно выбираться отсюда. Так, тут какие-то цифры я сразу вижу. Какие? И тут надо что ли собрать пароль какой-то? Наверное. Так, молоток. И разбиваем. Нет, нет. Кто это там шумит? Кто? Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, я там заметила цифры, там я их запомнила. Так, давайте собирать пароль. Блин, даже не знаю какой. Ну ладно, это разберемся, когда маньяк уйдет. Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, тебе все кажется. Казалось. Ой. Все, идем. И так, собирать надо пароль. Так. 1, 7, 3, 0. 1, 0. 1, 0, 3, 7. Давайте это попробуем. 1, 0, 3, 7. Блин. Так, а какой тогда? 1, 3, 7. Одна тысяча. 1000. Или 10 там просто. 10, 7, 3. Может, 9. Да черт! Вырубись. Классно. Вдруг на рекламу надо. Пипец. Я хочу сама. Давай уходи отсюда. А? Б. Так, погоди-ка.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Блин, ребят, извините, но мне надо пропустить вот пароли. И потому что я не знаю, какой пароль. Извините. Да блин, вот вас тоже бесит, когда там, например, ты нажимаешь на крестик, и он не нажимается. Вот меня это прям очень бесит. Так, тут что? Тут ничего. Стоять. О. Там дверной засов. Там что-то. Его. Странно как-то. Так, берем гаечный. Откручиваем. Так. Так, нам надо немножко пошуметь. Что это за шум? Ничего. Сейчас он что-то тут принесет. А нет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, давай, вали. Все. Так, включаем. Вот нам нужен дверной засов. А не, нам нужна отвертка. Так, откручиваем. Так, отделываем. И вот. Гвоздер. А, гвоздодер. Так, пошуметь. Какого черта? Вот вернусь засов. Блин, нам надо еще рычаг ведь найти. А то мы вниз-то не спустимся. Так, он... Там рычаг! Все, кайф. А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Блин.
бесит. Так. А для чего нам пилка по металлу? Так, все. Все. Так, врубаем. Нет, нет. Да-да. Чё там? Черт! Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Не открою. Ну давай! Все, до свидания. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Сам будь ты проклят, блин. Ты маньяк, маньяки, а это плохие люди. Послушай, кто-то плачет. Там кто-то плачет. Так, вы сбежали от маньяка, время прохождения 9 минут 26 секунд. Ну а вы были на канале Фокси, поэтому всем пока, до скорого.